Майкер... <клёжу> Всем Так, Что я могу сказать, что это... Урон не проходит, да. И это очень... Из-за этого я очень бомблю. Если вы хотите старые кого это... у там 180 фпс рубить. Нормально, да? ну ладно, И редко, прям... Ну ладно, 180 влп. ну ладно, Вот в суть в что урон жестко не проходит, нигде просто поймите меня, как у меня бомбануло. Просто... не снимать, но говорю, надо говорить о таких так, Ребят, короче, ребят пожалуйста меня очень, очень. Я понимаю, как я не сейчас сам... звук так я еще одно видео сделаю да, там, вот там я в вас времени буду попасться с игроком Зеус. Не знаю, что за игр... Ну, Зеус, короче, вот так можно сказать. Короче, я с ним попасился там. В Арс так всегда урон проходил и так далее, урон проходилось. Я был в кайф вообще жестко. А тут. Добавили, добавили новые персонажи. Вот, видали, опять урон не прошел. Так. Добавили нов новые персонажи. И что? Из-за этого надо урон. Ну, из-за этого надо взял, чтобы урон не пошел, что ли? Да, ребят. Это просто бумбу, я вот так сказал. Да, вот сейчас что-то э, жестко подлагал. По 105, выживание. Вот 84. Вот я уже не люблю как 84 или 94. Люблю сотку. Люблю сотку, ребят. Так. Вот опять. Точно входа я его, я его не настрою. Ай! Нет! Ай! Вот, ребят, опять минус. Минус 47. А там было всего-то минус 320 хп. Это что? Э, сейчас администратор, думаете, что это плюс? Из-за этого никто не думал почему урон не проходит, да? Да, ребят. Ах, да. Админ вообще жесткий, Я не могу. Я не могу вот такого. Если бы кого бы я, э, было бы. Ну, если бы в кого урон проходил, как бы CSGO, тогда бы я бы сказала, больше пацанов играли в кого и в CSGO. Никакой Warpway, никакой пони, я не знаю. Все бы играли Crossfire и Warface. Ну, Warface редко бы, ред, редко бы сыграли. И Crossfire и CSGO. Все. Надо исправить это. Так что, ребят, вот... Вот мои советы про... Вот мои слова про КФ 2.0. Лучше не играть эту игру. Правда, лучше не играть. Я просто как играю, потому что я не знаю других игр, Warface вообще скучно. Да, мои пацаны играют в Warface, но не, нет, мне скучно. Мне честно скучно. Не знаю почему, но мне скучно. Да ну, отстану, отстанет меня, ты ч? И, и что тут? И это не и, и все? Ах, боже. Короче, тебе отговорю. Если вы хотите играть в эту игру, ну, не в эту игру, ну, просто так играть можно. Но если это не 2-0, это простой кого как бы, все. Если вы хотите так играть, тогда пишите в комментариях, что нормальная игра. В Ваш уже даже нет 2-0. Там просто все нормально.